Так, ну что можно сказать? Порядком поднадоел скрип задней полки. Вот, поэтому решил все-таки проклеить ее антискрипом. Вот такой вот, значит, антискрип такого плана из рода шумов. Вот, где-то, ну, не знаю, миллиметра 2, может быть. 3 максимум. Нет, 2 все-таки. Вот. Шумов. Приобрел один лист. Стоит он, я думаю, копейки. Вот. 90 рублей. Лист вот такого плана. Где-то он, наверное, 60 на 80. Вот. Изначально разобрал полку. Снял, точнее, полку. Вот. Делал это как бы в первый раз. Вот. Поэтому времени затратил где-то минут 20 на все это. В интернете ролика толкового, понятного, как снимать, что где заднюю полку я не нашел. Поэтому снимал сам. Вот, снимал, поэтому считаю долго, 20 минут где-то времени. Изначально что значит делаем? Откидываем сиденье. Вот, откидываем сиденье. Вот, затем убираем вот эти вот клипсы. Вот клипсы видны у нас 4 штуки. Их вот одна, вторая, ну, третья и четвертая. Вот. Их вытаскиваем, то есть сиденье откинуто, заходим рукой под багажник. Вот, их оттуда аккуратно выдавливаем. Вот, так, если даже вдруг у вас сломался этот клипса, ничего страшного, так как подходят они один в один от Волги. Так, вот такого вот плана у нас клипса. Извиняюсь за качество, на улице пасмурно, машина тонированная, двери закрыты, идет дождь, поэтому темновато. Вот. Далее, значит, из багажника, но это как бы показывать не буду. Багажник не полез, но видно на полке вот такие вот тоже у нас клипсы, или я их так называю клипсы, не знаю, может они называются по-другому. Вот, порядка их 4 штук. Так, одна, вторая там. Ну вот они идут, 4 штуки желтенькие, их сразу видно в багажник, как засовываете голову. Вот, там видно 4, то есть их аккуратно тоже выдавливаем 4. Вот на них еще, собственно говоря, держится полка. Вот, далее, значит, снимаем вот эти вот боковушечки у нас. Вот боковушечки, значит, как я снимал. То есть вот резинка уплотнительная здесь у двери. И дверь открываем, немного резинку либо снимаем, либо просто оттягиваем. Пальцы туда просовываем, то есть на себя небольшое усилие. Снимаются у нас вот эти также клипсы две. Вот одна синенькая, но она у меня осталась здесь. Вот, еще одна вышла. И вот третья. Ну, как бы они не сломались, все целые. Вот. Точнее, даже вас обманывают, третья это не клипса, нет. Две всего. Вот, так как на этой стороне две, вот тоже одна осталась. Одна вышла, но они все целые. Сейчас мы их просто достанем. И все. То есть снимаем эти боковушечки от клипс, а дальше тянем немного их вверх. Так как здесь вот есть пазы определенные, они туда боковушечки вставляются эти. Вот здесь, то есть паз. И так, и в конце у нас на полочке будет еще такой же паз. Здесь просто не видно, на полке такой же есть паз. Вот. То есть их снимаем. Тоже достаточно несложно. Клипсы вроде бы такие гибкие, не сломались ни одна. Вот. Дальше что? Дальше, значит, пытаемся вынуть полку. Полку у нас, так как уже ни на чем практически не держится, здесь мы все отогнули. Вот. И, то есть, вверх просто пытаемся ее поднять. То есть, поднимается она тоже несложно достаточно. Сложно немного вот из этих вот пазов она у меня выходила, но ничего страшного. Здесь как под третий ремень сделала у нас прорезь небольшая на полке на самой. То есть, полка немного играет, она складывается как гармошка. То есть, складываем ее. И вот отсюда она тоже из этих пазов, вот, ну, плохо видно, но что же. Из этих пазов она выходит. Вот. Все, вынимаем полку. Здесь у нас вот штатная какая-то шумоизоляция, или что это, оббивочка какая-то, чтобы не скрипело, но как бы толка нет никакого. Вот, ну, начинаем, значит, приклеивать антискрип.